Чего-то я вспомнил, это просто встретились два одиночества, развели у дороги костер, помните Кикабидзе? А костру разгораться не хочется, вот и все, вот и весь разговор. В принципе, в семье всегда собираются два одиночества. И в каком-то идеальном случае это пара, которая допускает существование зоны одиночества у другого, не нарушает этих границ, но готова послушать голос оттуда. В таком идеальном случае отношения, эмоциональные отношения в паре держатся, потому что у каждого есть эта потребность быть услышанным. Вот из той части, о которой каждую минуту не говоришь, о которой, может быть, трудно говорить, которая даже себе не всегда открыта. А все остальное – это амортизация семейных отношений. Да, люди привыкают, да, изменяется стиль отношений. Что они с этим делают? Чувствуют они себя при этом одинокими или нет, не знаю. Кому-то хватает совместного хозяйствования для того, чтобы не чувствовать себя одиноким. Кому-то хватает совместного хозяйства и детей, чтобы не чувствовать себя одиноким. Кому-то этого недостаточно, кому-то нужно еще поговорить. Для меня это всегда вопрос той семьи, которая сейчас сидит передо мной. Потому что иначе получается разговор вообще, и в итоге сбиваешься на среднюю температуру по больнице. Такого, конечно, не бывает. Начинаешь людям рассказывать о семье, которой нету. Или о семье, которая должна быть. А никто не знает, какая она должна быть. Она должна быть хороша для меня, для нее, для наших детей. То есть это вопрос этой семьи, конкретно ее выбора. Да, да. В каждой семье достаточно много эмоций, противоречий, сложностей. И как они сплетутся, приведет ли это к чувству одиночества у одного или у обоих, да Господь его знает. Вот мне всегда хочется пальцем потрогать эту конкретику, чтобы говорить о ней, а не начитывать вслух академический труд об одиночестве в семье.